Приветствую. О чем вы разговариваете? Может здесь я вам, дайте поговорим. Беседую с россиянами о Путине. Ну, давайте попробуем. Что. Хороший человек. Я его уважаю. Буду голосовать за него. А, мало а вопрос. Путин вам Пожалуйста. постоянно врет, а вы его считаете уважаемым человеком. Вас уже так приучили. Нет, не врет никогда. Человек, уважаемый, из России, почему он позволяет? Вот смотри, если человек, давай ну, отвлечемся от от Путина. Давай отвлечемся от Путина. Встречаешь ты какого-то а? человека, он тебе говорит да. 50% правды, а 50% врет. Как ты к нему будешь относиться? Ну, 50 на 50. Ну как ты к нему будешь относиться? Будешь ли ты ему верить и говорить, это 50. хороший человек? Он врет всего 50%. Ну, опять же, все... подождите. Ну, сдавайтесь как политику, политику я верю. Подождите. Вот как политика президент России, не президент, он самый лучший президент не, в мире. Не президент, отвлечемся. А потом на Путина наложим. Президент, я хорошо. человек? Хорошо, президент, который врет. Как человек? Хорошо, смотри, есть какая-то Колумбия. Какая-то Колумбия. И представь, хорошо. президент Колумбии врет своему народу. Как ты думаешь... Если колумбийцы ему верят, они нормальные или слегка вальтанутые, если верят Украина. президенту, который врет? О, интересный вопрос. Да. Я думаю, если президенту Колумбии верят колумбийцы, то нормально. А интересно, а Украина верит, в президента? Подожди, давай мы про Колумбию обсудим. Не Украина, не Россия, Колумбия. Давайте про Колумбию. Вот Давайте вот про Украину обсудим. Ну давай так, если бы, Здорово, если бы президент Украины украинцу врал, украинца врал он бы давно mm. уже в Ростове сидел, как mm. Янукович. Янукович врал. А что, он и... не врет, что а, подожди, А президент России, Украины на Украине находится? Он в России. Ну, Янык уже, когда врал, он начал... Про... Он в Ростов сразу убирает. Легитивный президент, легитимный президент да. находится, да, в, в Ростове, Ростов. я согласен. Рост... Легитивный президент. Он врал много и оказался в Ростове. Да? Ну, попросил убежище, ему, как Россия гарант, ему предоставил убежище, пожалуйста. Хорошо, убежище, ну. все, нашего обсудили, давай теперь вашего обсудим. Путин врет или нет? Да нет, мы же Зеленского хотели. Ну, я же Зеленский Зеленск не, Путин не обсудили, врет, поэтому он президент такой. Украины, он не врет. Так он как бегает, как не врет? А где он не соврал? Подождите, давай, а, давай, а подождите, давай, а, не а не помните, а то, а когда было АТО, он приходил, вы что меня за пацана здесь считаете? Я сказал, не будет войны. А ну а где? Как оно получилось? Так а что, Зеленский войну развивает? А ну, даже кто? с этих слов. Кто напал на Украину, скажи а мне. Кто? Кто? А это кто? О! Это международный конфликт. Это был это был внутренний конфликт Украины. А, ты это мне... был внутренний ты мне конфликт рассказываешь... Украины. Ты мне а, рассказываешь... а то кто объявил? Ты мне расскажешь про внутренний... А то кто объявил? А то, кто объявил, ты мне скажи. Турчинов. А то кто объявил? Турчинов. Все правильно. А в Хорошо, Москве... Даша. Дальше... А при чем тут Россия? А Россия здесь не была боком? Потому что Россия накачала. Россия Дон... где? Ты, Подожди, ты задаешь вопросы и мне, и помогаешь мне отвечать. Зачем? Ты сам с собой разговариваешь? Все, я слушаю, я слушаю, я слушаю, пожалуйста. Россия накачала Донбасс, Луганский Крым своими оружием, солдатами. Чем? Крым накачала? Крым накачала? Крым накачала? Конечно. Крым накачала. Конечно. Подожди, Крым, в Крыму всегда стояли русские войска. Они всегда. За, они, за забором, они за забором сидели. Им запрещено было выходить. За каким а забором? Как? За забором. Как 10. запрещено было? Я тебе говорю, я в Крыму Подожди. Видел, что Подождите. сидят они за забором? Если я так... Им не Подождите, стоп. Так, так, стоп, Подожди, ты не даешь мне отвечать. Ты опять меня перебиваешь. Как нельзя? Ты мне даешь, задал вопрос, Хорошо, не я меня. Сидели они за забором. Это называлась военная база. Как только он выходил в Украину... Хорошо. Он брал увольнительную специально да. подписывал все. Как они оказались в Симферополе? Молча. Молча. Ты понимаешь? Я объясню, почему понимаешь? они оказались за забором. Я объясню, я объясню. Объясаю. Можно, да? Послушай. Да, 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 да. Когда на Украине в 2014 году был между какого между переворот, то есть было свергли президента, свергли его, и тогда Донбасс я, весь я Донбасс из, я из так Донец же. Я из Донецка. Подожди, что не Донбасс. перебивай. Мы же договорились не перебивать. Давай, давай. У, то, то, есть, то есть Крым вернулась своему уставу 91 -го года. О, Господи, 91 -го. да. Крым первый... Подожди, подожди. В каком году устав принял Украина? В 96 -м. А Украина... А, а этот какого? Крым в 91 году не был, они в своем уставе привели парламентские выборы, сказали, будут и попросили гарантов в Россию. Россию гарантом. Какие проблемы? Россия вышла из -за своих из заборов, и все, стали гарантом, чтобы они подели. И кстати, ваши войска, они сами побежали. И у них было все вооружение. Какое хочешь было вооружение. Они сами оттуда вышли добровольно, они побежали. Их никто там не гнал. И никого не стреляли. Никого ни разу не выстрелили. Сами вы, убежали. Вы сами убежали. Их никто не стрелял, они сами убежали. А лишь магнит. Да ты нихуя пят... будем воевать. Подожди, ты 15 раз одно и то же повторишь. Думаешь, от этого твой аргумент станет Конечно. Тада, Да, тада, Потому ты слаб... что я знаю, что я прав. Тогда ты слабый. Достаточно один раз сказать. А зачем Хорошо. ты 5 раз повторяешь? Давай, все. Давай, давай. Да. Никакого. Я, я, сам, просто, я сам, вы... я, сам, дончанин. Ты мне вот эту шнягу не рассказываешь. Хорошо. Кто там дончанин, какой да расизм. Что тебе ты дончанин, Крым. Где, где Донец, где Крым, блин? Ты сказал дончанин и луганчанин. Где Донецк, где Крым, блин? Ты слушаешь меня. Да гораздо, где Донецк, где Крым. Еще я раз тебе я вопрос говорю. вопрос даю. Ты сказал, луганчане, дончане и крымчане сказали, хотели быть с Россией. Я тебе говорю, это все бред. Не с Россией, а Россия? с легитимным президентом. С, это. Легитимным президентом. с легитимным президентом. С легитимным. Как неправда. А Во первых вот откуда ехал? Они были с легитимным президентом. Куда они ехали? Домой, возвращались, а испалили не... в автобусах. Что же они же легитимного не защитили? Потому что он подписал легитимно, что будут выборы. Либо... Выборы будут досрочно. Он все подписал. Он О, ничего да. не отказался, чтобы не было хиви войны. Ты слушаешь меня? Смотри. Они ехали защищать да. легитимного президента. Естественно, да. Почему На Майдане, не... да. Почему, было. почему они не защитили его в Донецке? Потому что, еще раз, кого не защитили в Донецке? Ну, Янукович, он же из Донецка, Янукович. Как его не защитили? Его, Донецкий, хрена. Чё, чё, чё его Донецкий? защитили Донецкий. Чё его прям защитили донецкие. же он сразу, после подписания. Я понял. Чё после он, подписания чё? договора он приехал в Донецк. Да, я понял, чё он Донецкий? Его что, не... туда выдали? Подожди, а что он Донецкий не остался? Чего Ростов убежал? Ну же, его защитили Донецкий его. Подождите, подождите. Он с Донецка поехал дальше. Куда? Так значит, получается. Он угол... поехал угрозы туда. никакой не было, получается. Раз дальше поехал. Где его не было? Ну, угрозы не было у него. В Донецке. Или была угроза в Донецке тоже? Подожди, а он президент или кто? Президент. Он может... Он имеет право по, по Украине да. передвигаться как хочет. Да, ты говоришь... То есть, его это личное право. Да, смотри, ты говоришь... он поехал на, Он поехал так. в Донецк, в Донбасс. Да. С Донбасса он поехал куда дальше? Да. Куда? В Крым. Куда он поехал с Донбасса? В Крым. Нет, подождите. Куда? Хорошо, он поехал, куда? где он был, давал репортаж, куда? что он находится на Украине. Куда? Когда его поставили, не легитимно, а сказали, что он убежал. Хорошо, давай так. Янукович легитимный. Куда он уехал, легитимный? Конечно легитимный. Куда он уехал? легитимный президент. Его, его убирала вся Украина, его вся Украина выбирала. Да. Вся Украина. Да. А шайка пришла там Все. 100 тысяч, смотри, его убрала. Я на твоей стороне. Он Я легитим. не пойму. Он легитимный, да? Да, он летил. С Киев, Я с считаю, Киев, что он летил. С Киева выгнали его. Куда он поехал? Его не выгоняли. Его он он не выгоняли. Сам поехал. Подождите. Подождите. Он сам поехал. Он, принял, он имеет право передвигаться да. по государству, куда да. хочет. Куда он поехал? На Донбасс. Донбасс. Первую а поехал на Донбасс. А дальше? С Донбасса он поехал куда? Куда? Я спрашиваю. Так это я вам вопрос задал. Не надо мне Я, сказал, я, я сказал, знаю, когда он приехал в Крым. Я сказал, он в Крым Но поехал. А после Донбасса нет. куда поехал? В Крым. Нет. А куда скажи тогда? Нет. Я не знаю, скажи куда. Харьков, он в Харьков, Харьков поехал. поехал. Хорошо, Харьков поехал. А потом. А с Харькова поехал в этот такой. Куда? В Крым. Крым, а потом куда поехал? И что, он имел право передвигаться по Украине? Нет, имел, он же легитимный. А с Крыма куда поехал? А потом попросил, когда я его 21 числа февраля, ему сказали, что он сам устранился, хотя он? он был на, на территории, он, понял, был в Харькове, он был в Харькове. Я понял, где он, ему в Крыму что-то угрожало? Ты его попросил убежище, он попросил убежище в России. Подожди, ему в Крыму что-то угрожало? Подождите, когда его поставили. Не нет, летилось. Нет, нет, нет. Ему сказали, ему что он сказали, самоустранился. Он был мне. на территории Украины. Да. Ты не, ты он сказал, был что... на территории, или он самоустранился. Он... он был на территории Украины. Он был в Крыму. Да, это очень не Украина? Это на то время была не Украина. Украина. Ему в Крыму угрожали. На то время была ему... Украина. Да, ему в Крыму угрожали. Подождите, ему поставили, что он самоустранился. Но Рада в... Вынесла 21 в... В Киеве, В Киеве ему поставили, а он был в Крыму. Что ему в Крыму угрожал. Его поставить то, что он не я его, слышал, его рада поставить, что вопрос. он не летит, он самоустранился. Другой... Его побоялся как человек, он побоялся. Да, он попросил в России побоялся чего? убежище чего он побоялся? То, что его убьют. В Крыму. Как, как любой человек. В поб... Крыму убьют. Да его? не в Крыму, а вообще. Как человек, он побоялся, понимаете, есть такой сура, что боится. Хорошо, побоялся. потом Россия зашла в Крым, чего он назад не вернулся? Вот же а же что, он туда не заходил? Россия там была. Россия там была всегда. А не, ну подожди. В ну, Крыму это... русские войска были всегда. Так подожди, он был президент Украины. Конечно. И остается президентом Украины. Ну Крым... я думаю, да. Да, Крым это он же... президент. Крым это же Украина, правильно? Нет, сейчас Россия в любом случае. В смысле, как это Россия? А когда она стала Россией? Ну потому что там были. То, что там был, выборы <связывали> прошли. Какие вы? То есть вы... Легитим, пошел. То есть вы легитимного швырнули. Он же ж легитимный. Ну подождите, а его никто Януков... не швырнул. А что же вы, Янукович, А не вы спасили? не поймете. Парламент Крыма. парламент так, Крыма. Так. Парламент Фримов увидел, что, что? что в ради свергают легитимного президента. Да, понимаешь да. что это получается антиконституционный переворот. Подожди, Это хорошо. антиконституционный переворот. Я а что, сам... подождите? Я с тобой это согласен. Это антиконституционный переворот. Антиконституционный переворот. Смотри, Янек легитимный же ж. Еще раз. Янок легитимный, Да, да, конечно. Да. да. да, Парлам... да, Парлам... да. Парламент Крыма швыряет легитимного, правильно? Крым же Нет, же там... подожди, она Крым возвращается к же... Конституции своей 91-го года. Подожди, подожди, возвращается. Он же президент Украины. А как Крым это Украина, Украина на тот момент. Ну, И Яныка, да. Янык, Яныка швыряет. Крым швыряет Яныка. Нет, Нет Крым не швырял никогда Янука. И швыряет я... именно Рада, подожди. Украина. Так подожди, То да, есть тогда, тогда я услышал тебя, да. Тогда получается Крым должен Яныка принять, потому что Янык Украина, Крым Украина, Янык президент. А Украины. я от Яныка никто не отказался. Так а где дети. Даже, где даже кто сейчас в составе России Яныка поддерживает. При деви Яныка в Крыму. Он же президент Украины. Крым это Украина. И Янык президент Украины в Крыму. Да Крым уже не Украина забудь. Получается, что это Россия. Крым Яныка швырнул. Нет. Так тогда он Нет. должен быть президентом Нет. Украины. Рада швырнула, понимаешь? Рада швырнула. Смотри, не рада, надо, смотри, рада, рада швырнула. Рада швырнула. И крымский парламент швырнул Янако, да. правильно? Нет, не так. То есть рада видит, что происходит кондиционный перерод 21-го числа. Это там свернули, в Киеве. 21 числа. Свернули. Подожди, давай так да. сначала. Смотри, давай все. Остановились, чтобы понимать. Я, я не понимаю, как устроено в да. голове. Да. Рада Крыма. Все спокойно, тихо, мирно. Подчиняется Киеву. Не Рада, рада Крыма. Узнай. 21 числа. Вот, не, не, не. не 21, 21 год, числа. Стоп, не 21 числа. А что нет? Год назад берем. 22 год берем. О, этот самый. 13 год берем. Отматываем еще год назад. А что, что трасса ну, А что там трасса ну, воду? вы прочитали, мы процветали, жили. Все. Мирно. Рада Крыма подчинялась. Любили... Рада Крыма подчинялась Украине. Естественно. Президенту Естественно. подчинялась. Подчинялась президенту. Конечно. Подчинялось. Потом на наступает... 100%. Да. Потом, 2014 да. да. год. Киев говорит, Янек нелегитимный. Подожди, не. ты что-то далеко дашь слишком близко. А ты далеко бери. При развале Советского Союза. Да не, ну там было четко указано. Но что? Же... Подожди, Янека что? Подожди, что это не а что, а что ты это забыл? Ты сейчас я, слушай, ты, ты, при ты, развале Советского давай, Союза автономной республики. Автоновая Республика даже была СССР, можно было ли автономия или с кем-то быть. Украина сама захватила ее. Да подожди ты. Сама нет, захватила. Блядь. Я про Яныка. А ты, как нет? Ты, а ты, как ты, нет? Ты, ты тему сменил. Мы же Яныка обсуждаем. А при чем тут Янык? Янык и все, забудь. 21 час все его свергли. Нет его, нет. Это нет, Украина ну, свергла. И, и Крым... Крым взял свой живем? устав 91-го года, который раньше Украины приняла. Сказ, Все. Мы возвращаемся в свою автономию. Подожди. Они первый делают автономию. Я... А, не повторяй, а потом делают референдум. Не, не повторяй одно и то же. Эфир засоряешь, повторение. А да, потому что ты не поймешь, я не пойму тебя, блин. Я тебе два четкие вопроса. Честно от, я не от, пойму. Отвечай на мои вопросы. Не то, что ты хочешь сказать, от моей а мои вопросы. А ты на мои не отвечаешь? Так задавай. Вот, интересный человек. Я тебе говорю. При развале Советского Союза Крым была автономной республикой? Нет. Она в 1991 году приняла? Как нет. нет. Это было... она, При Союзе это она была автономной республикой? Ты, блядь, ты республика. задал вопрос, слушай ответ. Ну, ты же вопросы задаешь, Хорошо. ты мне ответить не даешь. Ты как Ленин с броневика наваливаешь. Ты спрашиваешь, да. была ли это автономная республика? Ответ мой – нет. Это была область. Да, была. А я, а мы, я говорю, да, была. Это была Крымская да, область. Была. Это была Крымская область. Какая автономная республика? Ты гонишь? Подожди, я вот перелезай в со Союз и сразу же наберет автономию. Сразу же наберет. Ну как нет? Отскажи, что нет. Блин. И ну, в, уставе написано, что это Украина. Да? Да. Это... да. И написано, что это Украина. Как это Украина? А То, как... что Хрущев сидел там, смахнулся, сказал, Подожди. о, дарю вам, блядь, это Украина. Блядь. Да нет никакого Хрущева. А как? А кто подарил, блядь? А кто подарил Якутию России? А кто подарил Бурята в России? А кто чеченцев в России подарил? Во-первых, во они сами пришли да, а -а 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 -а. Во-первых, они сами пришли, пришли в империю. Ты, в империю ты знаешь, они сами пришли. Ты знаешь, И ты они ты остались в ты России. Знаешь, что было две войны с Якутами в 20 веке? Две войны с якутами, блядь. Да. Я не знаю, а ну а... В 20 веке, блядь. Почитай. В 20 веке за, зак... Зах... не воевали. Захвачено это было все, захватчики вы. Что Крым захватили, а, что нет, якутов я захватили. В 20, 20 веке. Ага, блядь, расскажи. Ну, в каком а, блядь, 20, веке две войны было с якутами. И причем якуты лупили хорошо. Да, что, да, да. Какие войны? Какие? Да. Я экип... знаю, что я знаю, что что. Не, давай, не, давай. не. Подожди. Ну. Я куда где, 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 где. Я знаю, что дело с оператором мы первый раз начали с Украиной воевать. Дело с оператором году. Где вы там начали воевать? В Чечне. Первые вы а зашли. Вы первые пошли за Украину воевать. Сашко первый сюда пришел. Сашку вы Шку первые Билу напали на с... Россию. Россиянин Сашко Для тебя это открытие будет. А, Сашко Билл, россиян, служит, а, почитай, блядь. почитай, почитай. Он, блядь... Первую чеченскую, вторую чеченскую, блядь. Потом в Грузии он а заходил, блядь, в Россию я, на кричал, на Россию. я, блядь, вас срезал, пидорас там, блядь. Потом... Так вы первый напали, блядь. Смотри. А? Читаю тебе. Как нет? Ну смотрю. Вот смотри, читаю. Это вот, а мои года, а рассказывай. Про Якутию тебе интересно? Ну, давай, давай. В 20-м году, да? Да. Давай. Якутия в составе России. Российского... Ну, да, да, то надо видеть. Да, сейчас. России или, блядь, Российской империи. Только вот разница будет. Может, Российская империя, может, и воевали. Потому что якуты, они, ну, как бы, люди такие. Гордые люди, согласен. Ну, не 20 веке, а может, в империи российской. Я согласен, может быть. Но Россия молодая страна. Россия только 32, Вот сколько? Россия 20 там, 23 года Россия, она молодая страна. Якутские восстания, я тебе читаю с Википедии, а потом проверишь. Якутские восстания. Ой, все, это 90-е годы, когда, блядь, американцы хотели там автономию сделать. Все, ты можешь даже не читать, и войны никакой там не было. Блядь. Я тебе читаю, называется. читай. Гражданская читаю. война да, да. в России, 18-23 год, 1918-1923 и в 24-30-х годах. Ну зайди в Википедию, почитай. Якутию вы завоевали. Я почитаю, ну, я почитаю. Дальше что? Как Даш, что? что? А ну, ты, а повоевали что? Ты... Ну, завоевали что? Захватчики вы. Так и Крым хорошо, и Крым... повоевали, и Дальше что? Крым захватили. Живем мирно, хорошо. что -то. Так а сколько их? Мы ну, живем лет? мирно, что? Какие проблемы? Как это вы мирно живете? Живем мирно. Так как если вы а ч... ч... а воюем, две? две чеченской войны было. Как вы мирно живете? О, подожди. Мирно как живет. А мирно с вашей подачей мы мирно живем. А, это мы воевали. Это мы воевали. Ну че? Подожди. Ну, когда Ишкирю, когда находится? В Российской Федерации. Ну. В Российской Федерации. А что я усрался, блядь? Вот они, блядь, ширы, блядь. Подожди, а есть понятие? Чеченская война? Есть понятие? Конечно, ну, и и, а с, вскратил, а кто, с кем и и А с кем Россия воевала в Чеченской войне? Не было. Это был конфликт. Между, между собой. А, был а название, слово война, война это слово война, а -а -а. это вообще запрещено международным конфликтом. Я понял, слово а война запрещено международным конфликтом. С террористами воевал. С да, ну, террористами. Это была спецоперация. Это была спецоперация. Живите, как хотите. А что ты боишься? А что ты уходишь? Зеленского закончили. Нет у меня уже терпения, не хватает. Напишите, хватает ли у вас терпения вот такое выслушивать? Ну, тут чисто для вас, чисто ради контента. Вот они. Мозги промытые, шизофазия, Янукович, Крым, парламент, уставы, автономия. И Сашкубиллы. Эта методичка, я не знаю, я уже говорю, что методичку эту стоило просто издать у нас и каким-то образом туда, в Россию, и продавать. А золотиться можно. Там вот эти все вопросы и ответы, они будут читать, они будут... Мед с них будет вытекать, когда они будут это все читать и радоваться. То есть им кривую историю легко. Причем такую, как манная кашка сладкая воевал в Чечне? Никто, это с украинцами воевали, сошкубилы И они сидят, балдеют. А кого захватывали? Никого не захватывали, сами пришли. И они балдеют, ведь сами пришли, попросились. Они же такие хорошие, добрые. Вот тема для издателя. Издайте эту книжку. Улетит, а золотитесь. Канал Папа Радио. Я пошел искать дальше.